подивлюсь тут є ще маленький уривок. Жадан тут є Є Жадан Мороз ну, щоб ви знали що було 2 э, березня 2 може... березня все ще в селі. З 6 утра за окном було туманно по осінньому Думав, о том що завтра мені як члену журі надо відправляти результати голосування по російській премії в Москву Отправить отправлю, но вряд ли я поеду туда на вручение. В апреле гордись, Россия. Твои политические туристы-националисты, точнее члены самой большой группы неонацистов в мире российского национального единства, повесили российский флаг на областной администрации Харькова. Героем оказался россиянин, житель Москвы. Одновременно избили евромайдановцы, вставили их на колени и обмазывали лицо зеленкой. Сергей Жиран отказался становиться на колени, его избили битами по голове, теперь он в больнице. В Киеве ночью убили трех гаишников, остановивших машину без номеров. Никто не знает, сколько оружия теперь гуляет по стране. Лиза хотела на завтрак мальчишкам делать сырники. Я предложил перепелиные яйца, на том и порешили. Через минут 20 начнет заседать парламент. Я теперь хорошо знаю, что такое официальные панические слухи во время военных действий. Даже читая строчку в новостей в интернете, чувствуешь, где более правдивая информация, а где психическая атака на мозг и воображение. 3 марта. Снежок на асфальте. Легкое дыхание уходящей зимы. К 7 утра из кухонного окна наблюдал объединенный патруль милиции и народной самообороны. Спокойно прошли они вчетвером по Рейтерской в сторону Львовской площади. Вчера Лиза рассказала, что 25 февраля наш сын Тео подошел к ней и сказал, «Мама, я думаю, что я должен быть на Майдане, можно я пойду?» Лиза ответила, «Если бы ты был на три года старше, я бы удивилась, что ты не там, но тебе 15 лет, и мы все останемся дома». Две ночи и один полный день в селе немного добавили силы бодрости. Ходил в субботу на сельскую почту, думал купить водки хреновухи, но в этот раз ее на почте не оказалось. Все остальные продукты были, как обычно, подсолнечное масло, рыбные консервы, гречка, маргарин. А я так хотел купить на почте бутылку водки и почтовую марку, попросить погасить марку прямо на водочные этикетки и подарить кому-то на память. Вдруг страна станет цивилизованной, и в сельских почтовых отделениях перестанут продавать алкоголь. Не верю. Что-то ведь должно остаться от прошлого. Правда, чем меньше его останется, тем лучше. Лиза спокойно отреагировала на появление спутникового телевидения в нашем сельском доме. Я объяснил, что сделал это, думая, что всем нам или всем им придется переехать в село, если ситуация станет серьезнее и опаснее. Порядок и спокойствие в Киеве относительно обманчивы. На руках у людей появилось много оружия. Оживились бандиты и квартирные воры. В воскресенье вечером мы на машине возвращались домой и в Киев. Когда подъезжали к городу, как всегда, я сбавил скорость перед КПП ГАИ. Возникло желание увидеть милиционеров в обычное время стоящих здесь иногда останавливающих машины. Но, как и в пятницу вечером, когда мы выезжали из города, на КПП никого не было. В самом здании не горел свет, только у военной палатки, установленной по другую сторону трассы, стояли несколько самооборонцев в зеленых охотничьих куртках, без оружия, и без милицейского полосатого жезла. Отсутствие милиции, хоть ее особенно никто и не любит в стране за коррупцию, внушает ощущение, что закон в стране тоже отсутствует. Однако все эти страхи в последние дни уже никого не беспокоят. Оккупация частей Крымского полуострова российскими войсками пугает намного сильнее. майже никто. Ми ж знаємо, що було далі, ми не знаємо, що буде потім, але я сподіваюся, що все буде добре. І ми на своїй землі переможемо і зможемо всі разом збудувати нормальну цивілізовану країну. Дай Бог, ми отримаємо без, безвізовий в'їзд що не.